Василий Петрович, экскаваторщик с 40-летним стажем, знал это лучше всех. Ему оставалось всего полчаса до конца смены. Задача была простой – сравнять с землей остатки старого фундамента на окраине промзоны. Его 30-тонный гусеничный экскаватор взревел, выпуская клуб черного дыма. Петрович потянул рычаг, и гигантская стрела с ковшом, усеянным стальными зубьями, пошла вниз на кучу строительного мусора. В этот момент он увидел пятно. Сначала он подумал, что это просто грязная тряпка, которую ветром прибило к бетону. Но тряпка вдруг вскочила на лапы. Это была кошка. Обычная серая дворовая кошка, вся в пыли и известке. Вместо того, чтобы бежать прочь от ревущего монстра, как делают все нормальные животные, она сделала немыслимое. Она выгнула спину дугой, шерсть встала дыбом, и она прыгнула прямо на опускающийся ковш. Петрович дернул рычаги, останавливая гидравлику. Ковш замер в полуметре от земли. «Ты что, бешеная?» — крикнул он в закрытое стекло кабины. «Жить надоело». Он нажал на клаксон. Резкий, оглушительный гудок разнесся по стройке. Любая собака от такого звука убежала бы, поджав хвост. Но кошка не сдвинулась. Она стояла прямо под зубьями ковша, шипела и била лапой по холодному металлу, словно пытаясь остановить машину весом в 30 тонн одной лишь своей яростью. Петрович был в недоумении. Он видел медведей, убегающих от трактора в тайге. А тут 4 килограмма живого веса против махины. Точно бешеная, решил он. Время шло. Начальник по рации уже требовал заканчивать. Петрович, чертыхаясь, заглушил мотор. Наступила звенящая тишина. Он взял тяжелую монтировку, открыл дверь и спрыгнул на землю. «А ну пшла!» — гаркнул он, замахиваясь железякой, чтобы напугать животное. Кошка прижалась к земле. В ее глазах был не просто страх. В них был ужас и мольба. Она не убегала. Она была готова умереть прямо здесь, под ударом монтировки, но не отступить ни на шаг. Василий Петрович остановился. Что-то в ее взгляде зацепило его суровое сердце. Он опустил монтировку и подошел ближе. Кошка зашипела, но силы покидали ее. Он посмотрел туда, где она стояла. Прямо под ней, в небольшой нише, между двумя бетонными плитами, которые он собирался раздавить секунду назад, копошились 3 крошечных, еще слепых котенка. Экскаваторщика прошиб холодный пот. Кошка не была бешеной. Она была матерью. Она слышала гул мотора, чувствовала дрожь земли и понимала, что не успеет перенести их всех. И она приняла единственное решение, доступное ей – стать живым щитом между своими детьми и неминуемой смертью. Она атаковала железного монстра, надеясь на чудо. Петрович снял промасленную кепку и вытер лоб рукавом. Его руки, привыкшие ворочать тонны грунта, задрожали. ну ты даешь, мать!» – прошептал он, опускаясь перед ней на колени. «Прости, дурака». Он аккуратно, стараясь не делать резких движений, достал котят из-под плиты и положил их в свою каску. Кошка тут же запрыгнула к нему на руки, начав вылизывать своих детей, полностью доверившись человеку, который минуту назад был для нее смертью. В тот вечер Петрович ушел со стройки не один. И хотя мужики потом смеялись, видя сурового экскаваторщика с коробкой котят в кабине, он знал, такого мужества, какое показала эта маленькая серая кошка, он не видел даже у людей. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где наши авторские истории выходят каждый день.